Ну, целенаправленно мы тоже не готовились к этому сопернику, в первую очередь, потому что мы не просматривали его. Да, ребята сегодня утром даже не было разминки, может быть, больше отдыха им дали. Может быть, это во втором тайме и сказалось, и в плане движения, и в плане организации игры. Вот. Да, в первом тайме мы где-то начале не разобрались, как нам нужно и где нужно встречать, и кто встречает. Но потом уже с минуты 25-30 уже начали выше встречать и отодвинули игру от наших ворот. Но ну, а второй тайм имели полное преимущество, как и во владении мячом, так и моменты создавались. Так что здесь, говорю, что сбор закончили на позитиве. На позитиве. Да нет, ну все равно игра в обороне, да, в первую очередь надежность должна быть. Вот, все строится все равно от своих ворот, вперед хорошо бегут, надо еще быстрее перестраиваться из атаки в оборону. Вот, ну а в принципе, то понимание того футбола, оно у ребят уже присутствует. Ну, конечно, еще есть время уже более целенаправленно готовиться к играм и подводить футболистов к играм, чтобы они были готовы. Э, на все сто процентов, ну тоже сто процентов, да, никто не знает организм <соединительный> человека не до конца невозможно изучить, так что где-то когда тяжело, нужно и через не могу работать, и так что здесь функциональное состояние команды то, что показывает, э, когда мы разбираем игры, то функциональное состояние команды достаточно хорошая. Вы уже выучили эту команду за час сборов. Может, какое-то посиление вам нужно? Вы будете на этом думать? Ну, я уже говорил, что у нас появляется, проходит недосмотр защитник молодежной сборной Польши. Вот. Но мы работаем тоже в этом направлении, так что мы видим тоже, какие позиции. Не, может быть, на сегодняшний день не усилить, а даже создать конкуренцию. Ну, конечно, конец сбора. И ребята тоже, и как и физически устали, так и психологически. Так что, да, где-то Коля, может быть, не успевал, может, неправильно располагался. Но это мы все посмотрим уже, когда мы будем более конкретно разбирать этот матч. Скажите, позиция Гармаша, чем можно его назвать таким форвардом, потому что он и в нападе играл, и при обороне очень глубоко седал в частности. Ну, при обороне у него есть задание. Но то, что он при розыгрыше нашего мяча очень сильно опускался на нашу половину поле, эту зону, в которой он должен был находиться, то здесь мы укажем на, на, на эту ошибку. Насколько сподобался вам Бакани, потому еще сдавалось, так что вин без голоса сегодня не пойдет, очень был заряженный. Ну, форвард должен быть заряженный, он свою работу Сделал, еще был момент, который Буярский у него украл. Но самое главное, что он, говорит, он и работает на команду, цепляется много за верховые мячи. Внизу очень здорово, много фолов на нем. Плюс он забивает. Так что это говорю, что он выполняет свою работу. Ну, ребята тоже не хотят уступать. И та команда не хотела выступать, но все было в рамках правила, не было такого, что где-то из-под тяжка. Лицом в лицо, в лицо нет вопросов. Вы поберегли через Айрмоленко, заменили на приченка, для тебя не дуже по позиции но... Ну, в общем, Андрей проделал большой объем работы. Плюс такая игра уже пошла на больше контакта было. Так что я посчитал, что достаточно игрового времени. Чи можно сказать, что это приблизно 100% склад, який будет играть на суперкубок, что это основа. Да нет, ну мы смотрим сочетание, говорю, что на процентов 80% мы уже определились, есть позиции, где он еще у нас может быть и усиление, но все это говорю, что мы будем конкретно уже знать в день матча.